Сережа, поздравь, у нас второй день рождения с сыном. Около пяти месяцев. Дом разбомбили наш. Нет, может метра четыре-четыре с половиной. Дом наш. Плюс еще немного, ну, затопило это, да, ясно. Да. Около да, пяти. Да. Рядом воронку ракета залетела. Ну, не воронка, а тут котлован целый. Нил тряска дома была. А потом чувствуем, тут стены начали. Мы Заскочили в комнату с сыном, и тут начало все рушиться. И взрыв дикий был, дикий взрыв. Дом 24 го года. Вот это, а вот это, эта стройка была более слабая, поэтому и видите что все разрушило. Вышел во двор, я смотрел вверху такие тучки. Ну думал наверно ПВО, а это видать вот эта ракета, она видать раз на, на пять. Соседка видела пять ракет на парашютиках не ракета, а пять бомб на парашютиках. Одна туда летит, я сразу упал. Бу! Потом вторая. Бу! Бу! Ну вот тут вот так. Большие бомбы на маленьких парашютиках. ну, я русский, не русский, русскоязычный, фамилия моя русская. Батя русский, мать украинка. Вот и все. Вот русский мир прилетел ко мне, освободил меня от моей хаты. Крышу снесло, это сейчас дожди пойдут, вся глина намокнет, все это обрушится. Это убило током его. То кому било, провода оборвало, он там в яме был, э, в воде там плавал, еле выкарабкался, старый. Побежал сюда, провода были под напругой. Вот это его прубало. Ось, ну тут стена была, и она туда провалилась. Це не ваша. Це не моя. А звідки? Це, мабуть, отої жінки, у якої відвалилась часть хати. Оце кажуть, що по мирному населенню не стріляють. А звідки він у вас? Давно вы с ним? С первой дней войны. Пускай им такі и Все чисто по-людски. Сначала был взрыв там, у нас начали окна ходуном ходить. А, это и мы сразу побежали туда, в ванну. И почули, что вибух страшный. Это были ракеты на парашютах. ж показали. Thank okay. you.